Знаете, чтить память очень важно и уметь это делать достойно. И как это не может быть звучит на первый взгляд странно позитивно, это важнее важно. Мне очень здорово, что удалось собрать столько людей, родней, сослуживцев, собрать это все в одном большом зале, предложить программу, вспомнить ребят. Мне показалось, что, может быть, немножечко немножко многовато минора во всем этом. Ведь никто из этих пацанов, я общался с очень многими, и практически все десантники 81-й бригады, и до известных событий с Рахманом мы прекрасно общались и с нормальными людьми, и продолжаем общаться. Это позитивные, веселые, добрые люди, которые иногда устают, потому что вы знаете, что десантник – это минуту, пока летит орел, а все остальное время она ну, вьючная скаковая лошадь, да, там, и пена у надо куда-то скакать, и командование думает, что дизайнники не погибают и отправляют их на самые тяжелые участки фронта, и особенно касательно тех ребят, которые а, изъявили желание добровольно а, попасть в а, аэромобильные тогда, сейчас высокомобильные десантные войска, а, Особенно, когда речь идет о них и о контрактниках. Вы знаете, ты с родственниками, то перекроет где-то дорогу, то там что-то кричат, ругаются. Поводов для этого страна дает очень много. И я абсолютно на стороне людей. Но не позорьте память пацанов погибших. Потому что если контрактник а, принял для себя решение, посвятить себя службе а, Отечеству, защите Отечества. И прекрасно понимал, что один из, окончания, из вариантов окончания военной карьеры – это смерть, контузия, плен, ранение, инвалидность, все что угодно. А почему родственники не перекрывали дорогу, когда он шел подписывать контракт? Или они думали, что он сейчас начнет тырить морковку с гречкой и строить свой трехэтажный дом где-нибудь там на окраине села? Тогда барыги и семья и он. Но мы же сейчас говорим о людях, которых я знаю лично, и они отдали себе служение отечеству. Вот те, кто собрались здесь, представляют семьи, где это все произошло. К сожалению, до самого конца всем нам написан какой-то срок. Кому-то больше, кому-то меньше. Я, к сожалению, знаю, что такое привозить двухсотых там в 5 утра домой родственникам или в Морг, и туда приглашают родственников, мама хватает тебе за горло и задает вопрос, почему он погиб. А нет, мы не бегали, там ни никто ни от чего, потому что любой нормальный человек знает, а от своей пули ты не убежишь, а остальные пролетят мимо, и поэтому ты держишь к работе, и знаешь, не все, что в тебя стреляет, в тебя попадает у пацанов то, что случилось ровно год назад, мне кажется, было результатом очень непродуманной военной стратегии, военной политики высшего руководства страны, абсолютно пренебрежением к требованиям людей, которые знают ситуацию на передовой, к замене на высших эшелонах таких людей, как Анатолий Пушников, командующий опытными войсками, который за все время защиты Донецкого аэропорта не смог объяснить защитникам аэропорта, зачем мы там находимся, что мы там делаем, какое стратегическое, тактическое, политическое или еще какое-то ическое значение имеет аэропорт своего полосой, потому что рассказывать людям про то, что если бы мы оставили аэропорт, он мог бы принимать рейсы с грузами, это рассчитано на дурака. Потому что любой авиатор вам скажет, что два танка проезжают 500 метров назад вперед и на эту поляну с кукурузой или посолнухами может сесть любой Антонов с высоким крылом. И для того, чтобы привезти что-то куда-то в так называемый ДНР или НР, и ЛНР, не обязательно двухкилометровая бетонная полоса. Для этого достаточно два танкиста, один опытный экипаж на Антохе или Илюшине, у которого крыло сверху, а не снизу. Оно, а ну, собственно, для этого эти самолеты и строились. Поэтому, безусловно, мне кажется, что важно собирать людей в одном месте, важно а, проявлять уважение к ребятам, которые оставили там свою жизнь, а часть из них числится по пропавшей бездности или, возможно, это большая надежда для семей, что действительно вернуться домой. Но нам надо делать выводы, почему произошла трагедия в Лавайске, каким образом мы забирали Красный Лиман и как на самом деле проходили события неофициально озвучены, а кто выходил туда, кто блудил на перекрестке, как происходила ситуация с боем Семеновки, который должен был быть всего лишь отвлекающим маневром для Красного Лимана, в итоге оказалось, что наши опоздали на Лиман на два часа и там уже практически никого не было. Семеновки жарили как табаков в гриль, цыплят все это, потому что была огромная дезорганизованность между различными подразделениями и ведомствами. У нас даже блокпосты зачем-то назывались там в Степановке напротив Семеновки. Армейское обозначение было «восьмерка», да, там, у 3 А. Зачем было нужно это, чтобы запутать волонтеров, которые доставляли да, сигареты, каски и туалетную бумагу с водой? Потому что сепаратисты прекрасно знали, о чем идет речь. И что бы ты ни говорил, вот эти вот а, а, несостыкованные а, варианты во многом привели к тому, что у нас был кусок войны, начиная с августа 2014 года, кончая февралем 2015 года, когда мы потеряли много людей, когда были реальные бои, и когда ряд потерь в этих боях а, был связан не с трусостью бойцов, которые действительно держались за землю зубами и ногтями, а с глупостью руководства, которое умудрилось прислать на Дебальцевский плацдарм 128-ю горно-пехотную бригаду на чистый, абсолютный, ровный кусок земли. Наверное, на карте увидели, что в слове «углегорское» есть слово «горы», и не знали, что это бывшая Хацапетовка, и прислали туда э, подразделение, которое профессионально готовилось ползать по горам, но из гор видела только несколько терриконов возле Инакива. Мы понимаем прекрасно, что ситуация с 32-м блокпостом э, была э, возможностью и желанием противника попробовать, как мы реагируем на вот этот э, отрезанный ломоть, этот отрезанный кусочек наших ребят, которые э, находятся на острие. Как реагируем, что происходит там в соцсетях, что происходит в прессе, что происходит в радиоэфире, что происходит э, с моральным духом бойцов, которые должны идти выручать своих, те, кто остался отрезанным. Поняли, что это возможно сделать, повторили практически 0 ну, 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 эту же историю. Сначала в конце января с э, Углегорском, потом в середине февраля с Дебальцевым. Э, оборона Донецкого аэропорта, я считаю, на, псс, на все времена останется примером э, высочайшего героизма, такого ну, заслуживающего коленопреклонения простых бойцов и выдающегося непонимания руководителями военного ведомства и теми, кто осуществлял какие-то там э, стратегические, тактические э, шаги. Зачем нам был нужен аэропорт? Ведь мне кажется, что из него просто пытались сделать символ. Хотя оборона Краматорского аэропорта, который был в осаде, была в какой-то момент не проще, чем в Донецке. Оборона Луганского аэропорта была очень сложной. Просто кто-то когда-то там посоветовал а, Верховному главнокомандующему сказать, что отдадим Донецкий аэропорт, это все же отдадим аэропорт Борисполь. И начали из этого строить такой символ, как Брестская крепость в советское время. Вот. поэтому ребята, которые находились там, я, мне, я не знаю, что посчастливилось или понесчастливилось быть в октябре 2014 года в аэропорту. Я видел всю эту ситуацию изнутри. Это был якобы перемирие. Было за день 11 боев. Был там старшим Женька Спартак. Снаружи всем занимался Майк, РТА работала. Танчики выезжали. Все, все в таком режиме якобы минских соглашений и тишины. Я так и не смог понять, зачем это. Кроме того, чтобы проверить свой собственный характер, да, показывается, что согнуть не так просто, куда деваться. Потому что пацаны рядом, и никто не даст заднюю. Так, так существует вот эта, вот, вот эта организация людей. Но как существует организация людей, у которых перед носом карта, которые черты стрелочки и не понимают, что за каждой стрелочкой человеческая судьба, жизнь, семьи, это большой вопрос. И почему те семьи защитников погибших и тех, кто не погиб, а остался жив, не получили положенные им или обещанные, да, кто-то землю, кто-то какие-то там деньги, это же небольшие финансы, обещали 600 тысяч за погибшего при долларе, который был около 10, сейчас уже 25, и даже на это государство не может никак как бы раскошелиться и просто дает команду там, людям на местах. Обеспечьте землей. Я приехал из Черновцов. Депутаты Черновицкого совета задают вопрос, где мы возьмем в Черновцах на наших атошников на всех землях? Ну, город маленький, там 200 тысяч населения, особо э, не побегаешь, там пальцем не потыкаешь. Есть место, которое принадлежит не Черновицкому совету, а Академии наук решение об ее отчуждении должна принимать Верховная Рада, а не Черновицкий Горсовет депутатский, который в это время заставляет брать 9 миллионов кредита непонятно под какой залог, под что и вы же понимаете, что брать э, чужие на время отдавать свои навсегда и отдавать детям. Через 9 лет с каждого спросят, что происходит. Может, спросят раньше. Поэтому э, такие мероприятия заставляют думать больше, чем чем, чем до того, как на них пришел. Потому что встреча с родными, ты общаешься, ты видишь надежду в глазах у тех, у кого еще не подтверждено, что человек погиб, и дай бог, чтобы он оказался где-то там в плену, и, возможно, его даст освободить. Но, опять-таки, освобождать должны, мне кажется, профессиональные а, переговорщики, такие, как Владимир Рубан, которого отстранили от процесса. А здесь ползала знает, что Владимир Владимирович делал а, для того, чтобы быть и возвращались домой, но, к сожалению, человека, который имеет опыт и положительный результат, отстраняет, как это многое происходит в нашей стране, людей, которые пока такого опыта не имеют, заставляют получать его в процессе, и что-то особо пока, мне кажется, не очень хорошо получается. Поэтому настроение двоякое, ощущение двоякое, в любом случае, это годовщина горькая, годовщина не для того, чтобы ее праздновать, а для того, чтобы... Отметить, вспомнить, помянуть, но ну, может быть все-таки чуть-чуть вспоминая каждого из ребят, вспомнить с улыбкой и позитивом. Потому что каждый из них был личность, каждый из них был боец, каждый из них был гражданин, каждый из них был воин. И не хотелось бы, чтобы людей, которые ушли, только оплакивали. Ведь ну, не надо все превращать в Таню Буланову. Надо помнить о том, что каждый из нас, когда находится там на передке, любит веселые, добрые песни. Не про войну, а про любовь, про родных. Где-то рок-н-ролл, где-то хе-хе-хе, где-то добрая шутка, добрая анекдот, которая позволит тебе значительно легче перенести вот эту вот текущую секунду, во время которой кажется, что жить невозможно, жить надо. Никуда ты не денешься и возьмешь хагис. Оботрешь ноги, поменяешь носок правый на левый, потому что надо соблюдать гигиену. И вспомнишь про то, что в душу не было уже три недели, и поймешь, как ценен стакан воды. Обычная какая-то вода, которая льется из души, пусть она даже холодная, да, там с куском мыла. Я не говорю там про какие-то нарядные накрытые столы и кучу мишуры. И там остается только все самое простое, необходимое, и потом настоящее.